Рождество, Рождество Христово счет годам ведет. Этот праздник снова к нам на двор идет и несет с собою радость детских лет, и над всей землею проливает свет, старость оживляет, молодость бережет. Будь благословен ты, Рождества приход. В далекой Палестине, где редко льют дожди, в ту ночь в свои кроватки ложились малыши. В домах тепло и сыро, уютно и светло, и месяц наблюдает в прозрачное окно. Уснули сном глубоким, не видели тогда, как совершилось чудо, горело, как звезда. Творец стихий, законов, создатель всех миров, бездонных океанов и сказочных цветов. Творец вулканов грозных, угрюмых, острых скал, на небе у престола Всевышнего сказал: «Отец, не прикословлю, спасать людей пойду, твою исполню волю, пусть и даже и в аду. Приму плоть человека, истерния венец, позор, мучения, пытки, хотя я их творец, иду смиренно». Слово последнее сказал, и чудо совершилось, Бог человеком стал. Вставал восход краснее, гоня с планеты тьму, Мария песню пела младенцу своему. Есть страны, где люди от века не знают ни вьюг, ни зыбучих снегов. Там только нетающим снегом сверкают вершины гранитных хребтов. Цветы там душистые, звезды крупнее, светлей и наряднее весна. И ярче там перья у птиц, и теплее там дышит морская волна. В такой-то стране ароматную ночью при шепоте лавров и роз свершилось желанное чудо воочию. Родился младенец Христос. Зажгла звезда, Христос родился, и мир любовью озарился. Пусть счастье входит в каждый дом с прекрасным и светлым Рождеством. Славный день, чудный день Рождества Христова, нам рожден Иисус, в небесах хвали. Вифлеем для людей город вечно новый, там звучал хор небес для святой земли. Слава, слава Богу Вышний, мир дан людям на земле. Хор небесный громко слышен в дивной ангельской стране. К нам на землю пришел Иисус Спаситель, чтобы взять все грехи на Голгофский крест. Бог так любит людей, что послал Иисуса, ради нас Иисус умер и воскрес. Слава, слава Богу Вышний, мир дан людям на земле. Слава, слава Богу Вышний, мир дан людям на земле. Хор небесный громко слышен в дивной ангельской стране. Счастье мирского мнимо, всюду горят огни. Боже, всего хранимого сердце свое храни. К миру греха и тления не прилепись душой. Лишь во Христе спасение, в нем лишь одно покой. Благость Творца незримого правильно оцени. Боже, всего хранимого сердце свое храни. На кого быть похожим ты хочешь? Задал в классе учитель вопрос. Я на папу, он самый хороший, сразу мальчик один произнес. И хочу, друг его отвечает, походить на героя того, кто всегда и везде побеждает. Его часто я видел в кино.
У меня идеал есть получше, отвечает другой ученик. Робин Гуд такой сильный, могучий, все боялись его богачи. На актрису, на добрую фею, на хороших, порой на плохих. Выбирали детишки примеры, походить им хотелось на них. Ну а ты что молчишь, Ангелина, выбирая дело для себя? Но Иисуса Христа, Божья Сына, я хочу быть похожей всегда. Удивление было на лицах, глаз затих, объяснение ждал. Ко Христу нужно всем обратиться, он на свете один идеал. Он могучий, великий и сильный, любит всех, и друзей, и врагов. Милость всем посылает обильно и спасает людей от грехов. С кем теперь Иисуса сравните? Узнаете, где жизнь, а где сон? На Христа, Божье Сына, взгляните. Подражанья достоин лишь Он. Гороскопом бредет в классе. Дядя Лев гордится Тася. Петя, Лев, а Лёва, Рак. Каждый свой имеет знак. Класс сплошно звернинец. И Ботаня, Овен, Рома, Рыба. Все при этом забияки. Все родились в год собаки. Только Надя Комарова не овца и не корова. К астрологии она совершенно холодна. На друзей печально глядя, говорит ребятам Надя: это ересь, суеверие. Вы же люди, а не звери. Жизнь зависит не от звезд. В сердце должен быть Христос. Чтоб себя от бед спасти, надо веру обрести. Год в месяц, да что вы! Каждый год у нас Христовый. Мое сердце, словно свечка, день и ночь горит. Я люблю тебя, овечка, Бог мне говорит. Кто со мною, тем не скучно, ждет их вечный рай. Я, пастух твой, будь послушной и не убегай. Много лет назад Бог послал свою любовь для нас. Когда Сын Его в этот мир пришел и нас с тобою спас. В сердце мое, Иисус, войди, дай мне свет твоей любви. Дети на земле, попросите всех Иисуса к вам войти. Были мы грешны, огорчался ты, Иисус наш друг. Но простишь нам все, и в сердца войдешь, коль на твой откроем стук. В сердце мое, Иисус, войди, дай мне свет твоей любви. Дети на земле, попросите все Иисуса к вам войти. В сердце мое, Иисус, войди, дай мне свет твоей любви. Дети на земле, попросите все Иисуса к вам войти. А что? Иисус ко всем приходит. Да, Иисус приходит к каждому, кто его об этом просит, и делает его новым человеком. Кто хочет пригласить его к себе? Иисус, войди в мое сердце и сделай меня такой, какой хочешь видеть меня. Благодарим тебя, что ты услышал нас. Аминь.